В первую очередь это большая честь даже быть приглашенным сюда и попасть в список людей, которые очень много провели даже из больших. Я смотрю, которые из список больших, я смотреть Печеров, Фесенко, Кравцов, это те игроки, которые или были в МБА, или были в или да, нет в Это большая честь, то, что меня пригласили. И вообще очень жду момент, когда уже надену, если мне такая возможность, представить, надеть маку в сборной Украины, выйти и сыграть первый матч свой. Сейчас чувствую себя в превосходной форме. Конечно, до 100% еще не вышел, так как э, около двух недель до этого отдыхал, тренировался только одну неделю ну, непосредственно перед этим, но э, с марта, где-то вот я вышел на свой пик формы, был в начале июня, то есть чуть отдохнул, сейчас еще раз, еще одну неделю тренировался, сейчас вот хожу заново, хожу на пик, чувствую примерно около 85%, и думаю, к официальным играм, если я здесь останусь, то буду на, на пике формы. И... Прошлый сезон э, прошло, конечно, не так, как я хотел бы, но опять же... Это каждый сезон нужно засчитывать себя в актив, если ты улучшаешься как игрок. Просто у меня не было возможности показать то, что я работаю, над чем я работаю тренером, на протяжении всего года. То есть вот сейчас подписал контракт с БК за и я чувствую, что у меня такая, такой шанс будет, и я покажу, что это большая честь, это, это даже повысить того, что ты играешь за клуб, это ты среди лучших игроков своей страны. И... Для тебя вся страна болеет, не так, как только болеют болельщики «Азамаша» или там, другого клуба, а так для тебя вся страна болеет. И это очень приятно и родителям, и, и дедушке, и всей бабушке, это всем приятно. Ну, конечно, тут все не роботы, конечно, тяжело всем. Особенно первый день, наверное, был самый тяжелый, перетяновка была самая тяжелая, в чем-то не сразу физические нагрузки, конечно, дали очень серьезные, поэтому было тяжело поначалу. Сейчас уже чуть-чуть вот прошло несколько дней, и уже начинаемся как бы, уже начинаешь перерабатывать, и мышцы уже по-другому чуть реагируют. Отдых, конечно, нам тоже предоставляется. И вот последние два дня мы тренировались по одной тренировке, подолго, по три часа, но все равно уже чувствуется, что уже чуть полегче. Первые вот, первый день очень было тяжело, даже было тяжело иногда с кровати встать, поэтому тяжеловато. А так нормально уже, втягиваемся. Примерно всех, ну не всех, можно сказать, многих знал, а если кто-то не знал, то знал как бы заочно. Баскетбольный круг как бы тут не такой большой, что все люди известны, примерно это же сборная, тут как бы все друг друга знают, все очень хорошие игроки, поэтому очень хорошие отношения в команде, все у нас, и команда очень сплоченная, нет такого, что я старший, ты младший, я, например, тут один из самых младших, но ко мне отношение такое же, как к любому другому игроку, и это приятно. Отношение к тренерам, и к игрокам, от к игрокам должно быть все одинаково, так кто-то есть, в принципе, просто. Иногда, если что-то даже другие не понимают, я стараюсь перевести чуть-чуть, где-то там помочь. Особо переводчиком быть не хочу, но если что-то там быстро надо подсказать, то стараюсь это сделать. А мне понимать, я пять лет в Америке прожил, уже легко понимаю английский язык, поэтому мне проблем нет. Все знают Майка Протала. Это очень известная персона даже не только в... во всем мире, можно сказать. И комментирует игры, и в NBA и очень плей-оффы игры комментирует, поэтому все его знают. В общем, он несколько раз, когда даже был комментатором, он анонсировал это, и люди даже мне писали, спрашивали, что действительно и он. Трифона национальной сборной Украины. И это как-то, даже я бы сказал, учесть, честь, даже и как-то уважение, как что такой человек тренирует нашу национальную сборную, это большой плюс, я считаю. Действительно, очень титулованный тренер, но, чтобы, знаете, никто не говорил, но очень простой человек, очень хорошо на тренировках можно общаться, что ты не понимаешь, пройди, спросит, то есть объяснит в этом плане очень нравится и всем остальным.